Как зовут? Вадим. Мурат, я дома, понял? Я тебя охуенно сделаю. Гагаринский дом 3? Слушай, я еду. Я дома, понял? Я тебя охуенно сделаю. Гагаринский дом 3? Слушай, я еду. Правильно, ебаный урод. Я сам бывалый же, я сам сука, бля. Правильно, ебаный урод. Я сам бывалый же, я сам сука, бля. Да. Я дома, бля. Понял? Я тебя охуенно сделаю. Гагаринский дом 3? Слушай, я еду. Я дома, бля. Понял? Я тебя охуенно сделаю. Гагаринский дом 3? Слушай, я еду. Как бы ни было, я тебя охуенно сделаю. Ты понял меня? Ты представляешь, а? Правильно, ебаный урод. Я сам бывалый же, я сам сука, бля.